причем нехило. А это ребра жесткости, чтобы полые детали не провалились в процессе эксплуатации или даже на этапе строительства. Вот так примерно я оформлю поверхность листом ламинированной ДВП верхней полки. Это второй слой верхней полки камина, он меньше размером, чтобы создать декоративную ступенчатость. В нем тоже повсюду сделаны ребра жесткости, но тут я сделала их из картона. Только участок в области окошечка секретика оставлен свободным. На его дно я положу лист такой же ДСП. Таким образом секретик будет высотой в 2 слоя и сверху закрыт стеклом. Остальную же часть столешницы задекорирую, как я уже и сказала, листом ламинированной ДСП, примерно вот так. Стенки короба для секретика оформлю чем-нибудь фольгированным, чтобы отражало огоньки. Для крепления и сборки элементов я применяла разные клеи. И сразу упряжу, что ПВА, каким бы он ни был строительным, все-таки на водной основе, поэтому после его применения надо долго ждать полного высыхания, причем под прессом, чтобы готовую деталь не повело потом впоследствии. А под прессом сохнет долго, поэтому пользовалась им по минимуму. Например, для армирования стыков и швов пропитывала куски ткани или марли. Дальнейшие этапы моего эпохального строительства смотрите в следующих сериях. До встречи! Всего доброго!